старинные предметы собраны. Тут типа Ермак принял. И Какой зверь на нас лает. три гондолы как бы вверх реки. Берега на том берегу лает. Речка серебряная течет. И очень чистая. Красиво плывет на красивом фоне. Ой, ой, ой. Ихтиандр. Далеко поплыл. Тебе ж ничего не видно. Там дырки, он бы не мог так долго. Чего они от нас? А, нет, они там за нами. Нет, я второй катамаран смотрела, а они там, да? Наслаждаемся пейзажами. А Ваня-то где? Разный земля, кстати. Все еще плавает? Все еще плавает. Андрей, а на бабе лето сюда. Как, это, мясо какого зверя принес хозяин. То есть она понюхала мясо, поняла, что это. Я обкакалась от страху. Ротвейлер, А какого животного мяса-то было? Медведь. Сместили мясо медведя знакомых. Ротвейлер. Ротвейлер пришел в коридор, понюхал мясо и весь обдождет. Вот это да. О, смотрите, тут даже баню оставили. Ой, они там так красиво. Они там так красиво Нет, это. это ждут. Пьяный этот. Смотри, сколько палаток. Да, так они там отдыхают. Это эти. Кто это? Кто это? Затерянный Холодно мир. тебе, ты все равно легко идешь. Сейчас на кем Второй поворот есть, остался один поворот, давайте поднажмем. Слева камень медвежка. Да. Слева? Да, камень медвежка. Медведя. Помогайте. Есть еще весла, ребят, запасные. А что у вас? Да. Надо-то, у нас должно быть Мы 12 поднажмем. весел. Какой борт усилий? Оба. Але... Оба. Сейчас мы погребем. Алена взялась за дело. Алена, у тебя ж спина болит. А? Что ты с больной спиной говоришь? Спина болит. Лучше не куда нам надо. Алена, устанешь, давай мне. Вот тут самое. О, да. А он, наверное, спит. Какая маленькая. Мужчина, здравствуйте! Мы вас догнали! Да ему все равно. Спокойной ночи. Ой, сейчас будет весело. Сейчас качать будет аккуратно. Ой-ой-ой.
Я сяду. Идет волна. Оп. Ой, ой. Нет, это было не так сильно, но красиво. Есть подозрение, что это из-за мотора. Отец рассказывал, он деревня жил в Костромской области. У меня речь оттуда. Он говорит, волки все время были, что мы, говорит, никогда не ходили по одному. Было опасно. А там школа была у них, получается. Как в пещере молоко. Еда у нас в какой стороне? Что? Еда у нас где? Еда? Да. Ну, видим, все по себе. Пойдем с конем по полю вдвоем. Идти по полю меня, бескрайнему полю моему, по
бескрайнему полю моему, по бескрайнему полю моему, по бескрайнему полю моему. Дай-ка я разок посмотрю, где рождает поле зарю, золотая брошь, да кудрявый лен. Я влюблен в тебя, Россия, влюблен. Золотая рожь, да кудрявый лен. Я влюблен в тебя, Россия, влюблен. Ночью в поле с конем, ночкой темной тихо пойдем. Знакомый уже храп. Мы пойдем с конем по полю вдвоем. Мы пойдем с конем по полю. Ну, он такой глубокий, мягкий, не вот такой. Мы пойдем с конем по полю вдвоем. Мы пойдем с конем по полю вдвоем. Ночью в поле звезд благодать, в поле никого не видать, только мы с конем по полю идем, только мы с конем по полю идем, только мы с конем по полю идем, только мы с конем по полю идем. Саду я верхом, да на коня, ой да, ты
идем с конем.